Здравствуйте, меня зовут Сэм. Сейчас я вам хочу показать маленький вечный двигатель. Ну, не совсем вечный двигатель, но что-то на это похоже. Вот, кстати, и он. Вот этот вечно крутящийся шарик. Видите? Давайте сейчас ближе подойду, чтобы вы видели. Ой. Просто случайно мы с мамой только что купались и заметили такую вещь. Мой брат кинул этот мячик, ну и начал он крутиться. Мы ждали 20 минут где-то так, чтобы он перестал. Но потом оказалось, он крутится вечно. Мы подумали, когда он уже закончится. Ну, я и подумал, почему не сделать такое, как маленькое видео, как вечный двигатель. Вот, расскажу вам буквально. Шарик дает энергию вот этому энергосберегающему баку. Вода течет, крутит шарик. Такой обмен. Раз, два. Ну, в общем так. Можете даже посмотреть, что он вечно крутится. Ну, привет, это снова я. Прошло уже 30 минут, как этот шарик все еще крутится. Вот, мне кажется, так лежит. Но, в общем, вы поняли, уже уловили всю суть. Не забывайте подписываться на моем канале. Входите в группу ВКонтакте, в мою группу ВКонтакте, которая сейчас у вас на экране. Ну и всего доброго, счастливого дня.